Добрый вечер. Снова в Чернигове сошлись Маргелета и джаз. В третий раз в Чернигове проходит международный джазовый фестиваль «Чернигов джаз опен». Действительно международный. У нас в этом году участники из Сербии, из Молдовы, из Франции. Но на пресс-конференции присутствуют представители украинского очень особенного коллектива. Это коллектив «Домра» единственные в стране точно, а в мире, наверное, тоже единственные, да, кто играет джаз на этом уникальном инструменте. Ну да, стараюсь. Виктор Соломин, руководитель коллектива, и Валентин Корниенко. Один шутит, второй берет, сказали мне, но я не помню, кто. Я еще подойти к представителю я с ним позволение и встречу. Хорошо? Да. Конечно. И ведущая, наш экскурсовод в мире джазовой музыки, Марта Бельская. Марта Бельская, знає все після винові живні в Україні. Я можу задавати питання, я думаю, я тут ще саме Ну я думаю, це не знає ніхто, навіть самі учасники джазових фестивалей. Але е, останні 11 років я маю честь презентувати е, різні джазові фестивалі. І найчастіше вони відбуваються е, у Львові, в Києві, е, в Криму. Десь біля Дніпра. І ось вперше я для себе сьогодні відкриваю Чернігів як місто і як музичне місто. Я маю честь сьогодні презентувати фестиваль, він третій відбувається. І я хотіла би, по-перше, привести сюди настрій нашого джазового міста Львова, бо в нас джаз грає таке враження, як кожна дитина, в кожному кафе, в кожному ресторані. І оскільки мій батько джазовий барабанщик, то я не знала дуже довго, що є інша музика крім джазу, я хотіла би принести вам цей наш настрій, нашу каву, наш кон'як до кави, наші вечори, наші дізування, нашу легкість, наш запах. А з другого боку, я хотіла би повернутися до Бога і розповісти, що крім західної України, яка й за того, що дуже близько до Польщі і в нас весь час разом з поляками ми робимо час, є багато інших міст, які мають інше бачення, інші відчуття. Я дуже хочу сьогодні відчути. Який настрій вашого залу? І я дуже хочу заразити вас тією любов'ю до безкордонності, до безмежності і до тієї волі і свободи, яку не дає жодна інша музика? Я бажаю вам бути вільними а, в тому, як ви фотографуєте, як ви знімаєте, як ви пишете. Щоб після цього фестивалю в понеділок ми по новому подивилися на вашу роботу і сказали собі найважливіші слова. Відтепер я буду робити так, як я хочу, як я люблю, як я можу, бо я відчула цей настрій на фестивалі ось, на Чернігівському джазовому фестивалі. Я вам цього бажаю, дуже щасливо. Це Тетяна, представник команди Шопінауер. Шопінауер це українсько сербський музикальний проєкт. Да, больше того, мы сегодня украино-сербско-иранский получили, а, да. у нас басист, который с нами играет, это наш друг, он иранец, у нас сегодня мультик. Вы играете джаз с угоном Вейтника, да? Мы, я бы сказала так, что мы играем музыку, которая нам нравится, с угоном джаза, угу. иногда. Вот, нам было очень приятно получить приглашение в джазовом фестивале, а участники проекта немножко заволновались, что же мы будем делать на джазовом фестивале. Но джаз это состояние души, я абсолютно согласна с Машей, и поэтому мы сегодня видим интерес. У меня, меня лично вопрос к Виктору Соловину все-таки. Э, почему так получилось, что вы помимо других музыкальных направлений заметили для себя джаз и взялись за него? как вот сложилось, что дом и джаз Сошли в этой я думаю, не стоит акцентировать внимание именно на инструменте. Думаю, это такой же инструмент, как все остальные, со своими там, возможностями, со своими границами и со своими особенностями. А, просто я считаю, такой сейчас идет микс культур э, всемирной, и он самый любой разумеющий, думающий музыкант и пытающийся идти не только в лучшим джазом. Ну, после баха, по-моему, логично следующее разделение джаз. Можно наоборот, но они рядом. Вот. И так что просто логично, что будет слышащий музыкант со слухом приходит в джаз. Вы готовили какую-то специальную программу для этих Программы нет, но одну песню большую, и совершенно она особенная она, кстати, жневна, то есть э, сейчас как раз урожайное время. вот как раз вот для тех, кто празднует сбор урожая, это касается и, и корреспондентов, журналистов, и фотографов и операторов. все сейчас собирают э, на этом фестивале, я желаю успехов всем. Вот. так что у нас э, такая послеврожайная Славящий выражает песню, называется «Веночек». Она со многими сюрпризами. Вот, например, для нашего басиста она была сюрпризом, потому что э, я ему вчера сказал, что Валентин надо пить. Петь. Он меня спросил пить. Ну, я сказал, уточнил, петь. И он поет в этой песне, единственная песня, и, пожалуй, это единственный джазовый, джазовый басист, который поет дневную песню. Так что вот Валентин Корниенко будет петь в этой песне. И эта песня специально написана для, для этого. Меня. этого. Нет. Я, я, я предупреждал, он все время шутит. Теперь понятно, почему микрофон называется «Микрофон басиста». Да, это именной микрофон у него присутствует на этом фестивале, за что я был его организатором. Вот. Ну, будет специальная песня, специальная для этого фестиваля, если серьезно. И я думаю, она будет весьма свежая и непростая для игры, для слушания вот. Я думаю, всем понравится. спасибо. Фестиваль в этом году у нас проходит на трех площадках, плюс помимо фестивальных концертов, у проходит джаз-парад. Меня тут забросали вопросы, но я думаю, всех надо переадресовать организаторам. Давай, давай а расскажи расскажу. нам про парад Лейса. Кто в будет участвовать, что это будет? Джаз парад у нас завтра, во второй день, большой второй день фестиваля, то есть большой концертный день. Это эксперимент в чистом виде, ничего подобного никто до нас не делал, и мы, собственно, этого не делали. Вот решили рискнуть в этом году. Хотя, честно скажу, у нас были задумки и в прошлом году. мы, в принципе, даже где-то были в какой-то момент готовы, но погода скорректировала все. И действительно в прошлом году фестиваль был позже. Сейчас, что ни на есть бы лето, просто какая-то невероятная атмосфера в Чернигове. Это, наверное, самые такие вот интересные дни, когда вот и воздух особый, и город наш он, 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 он совсем по-другому выглядит, чем вот в, в, в другие, даже чем весной. По крайней мере, мне так кажется. Джаз парад. Мы собираемся завтра в три часа в парке между пиццерией и мамами, то есть вот на этом пятачке, собираются все, кто этого хочет все, кто чувствует, что он может принять участие в этом вот действии. Все, кто неравнодушен, скажем так, не просто к джазу, но и просто к хорошей, качественной музыке. А, собираются с транспарантами, да-да, только не политическими. Все транспаранты абсолютно будут носить такой шуточный характер. В этом специфика мы всех предупреждаем. Более того, мы объявили конкурс на самый оригинальный смешной транспарант. И вот это вот вся людская масса, очень веселых, мы призывали в социальных сетях одеваться поярче, ярких людей, в сопровождении оркестра сухопутных войск, который целый месяц готовился к этому действу, они реально репетировали, они действительно готовят программу вот, вот, «Джаз-парад», мы таким вот колонной проходим к зеленой сцене, с лозунгами, опять же, конечно же, шуточного характера, Доходим до зеленой сцены и там импровизированный концерт, опять же духовой, вот в сопровождении оркестра сухопутных войск. А Вообще вы большое вы... спасибо на самом деле, что они пошли на эту интригу. Мы даже немножко побаивались, но как военный оркестр. И тут мы со своим джазом У -у -у. вот настолько руководитель вот откликнулся и я думаю, что это действительно интересно. Участники фестиваля присоединяются ли к нам? Ну мы приглашаем. А там как получится? Так все -таки нахал, это... это время, время чека это время вот, вот насколько у артистов будет хватать вот вот этого времени. Ну конечно же было бы интересно по крайней мере, может быть в три часа все выйдут, посмотрят по крайней мере как вот, -вот будет уже это на зеленой сцене. Просто как раз завтра в три часа при приезжают Парикамбо и здесь могут быть конечно накладки. Я сама боюсь, откровенно говоря, что могу не попасть и не увидеть этого. Нет, надо увидеть, как же ж. Прошу вас, коллеги. Да, у меня вопрос, если к тебе, как бы, чтобы, ну, ты не двигал сразу микрофон, да, вот, нет, микрофон. нет, пока пусть он будет у тебя, вот расскажи историю создания вот таких оригинальных афишных картиночек, да, кто это непосредственно рисовал, в этом это году известно, насколько знаю, человек, Очень вот известный человек, собой. Да, в этом году мы обратились к Максиму Поленко. Uh, это Барт, но прежде всего он известен как, дизайн, как дизайнер, как оформитель в издательстве «Абаба Галамагова». Много где на самом деле его работы встречаются. Абсолютно случайно мы с ним познакомились. Мы просто, прежде всего, увидели его ролик. Uh, он пил, на гитаре играл. Мы его решили uh, вот, именно пригласить в проект «Зеленая сцена», потому что он подходил по формату. Тут оказывается, что он настолько разносторонний человек. Настолько прекрасная, настолько открытая, что мы вот ему предложили, а не попробовать ли вот, посотрудничать уже в качестве дизайнера э, на наш фестиваль. И поэтому практически все оформление фестиваля это Максима Поленко. То есть это и афиша, и футболки, вот как раз Вера в такой футболке сейчас находится, и магнитики, там весь мерчендайз. По сути дела это Максим Поленко. И Максим Поленко же будет участвовать нас он, он будет, будет завтра. Это вообще сюрприз то, что мы готовим. Потому что, и опять же, эксперимент очень переживаем. Потому что вот здесь, вот, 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 вот как оно получится, будет играть наш книговский коллектив Джаз и Жир, и под его музыку, под исполнение джаз-инжира Максим будет рисовать картину. Это все мы хотим спроецировать на наши экраны. То есть как это получится, Максим очень переживает, вообще все переживают по этому поводу, но это будет очень здорово, конечно, если он действительно выйдет. Я думаю, что выйдет. Еще тогда вопрос, почему вот на третьем такой больше упор вы еще сделали, ну, в сторону я имею в виду художества, да, еще, детки рисовали, да, вот почему вот именно для эксперимента, либо... Кстати, Юра, очень интересный вопрос, действительно, почему, наверное, потому что в какой-то момент мы почувствовали, что джаз-то импровизация, и вот вот рисунки этой импровизации, дети, которые сидели под сценой, вот они рисовали то, что они чувствовали, это удивительно, и, кстати говоря преподаватели, присутствующие на детской художественной школе, были сами очарованы. Они не ожидали, что будут вот такие вот красочные картины. Вы сейчас можете посмотреть на, на выставку, увидеть, насколько, насколько разное восприятие. И это здорово. То есть все чувствуют по-разному. Насколько эта музыка, и опять же, обратите внимание, какие краски присутствуют, насколько музыка джазовая делает с нами что-то хорошее. Это вот очень удивительно. Вообще, я вам скажу так, такое отступление для журналистов, вот целых три месяца у нас был проект зеленая сцена альтернативная абсолютно площадка такая вот творческая тусовка которую мы организовывали и вот ближе к нашему фестивалю мы все больше и больше делали упор на джаз в частности в сентябре и вот вы знаете что там недалеко в том числе приходят на музыкальные вечера люди ну не совсем здоровые и вот они очень часто слушали музыку уходили и вот только начались джазовые вечера то есть вот вы, мы, мы, сами заметили, как менялись их лица, как менялись их глаза. Но это удивительно. То есть кто бы что ни говорил, но вот, музыка однозначно, я просто теперь уже уверена, вот, делает просто потрясающие хорошие вещи с нами изнутри. То есть терапия. Да? Да. Ответь, пожалуйста, на вопрос. Вы проводите уже третий фестиваль. То есть э, с каждым годом он становится все масштабнее. В связи с этим возникают какие-то организационные сложности или наоборот, вам уже проводить третий раз так? Ну каждый раз это как бы тоже мое убеждение, что все-таки нужно фестиваль делать, поднимать планку все выше и выше, предлагать нашим зрителям, нашим гостям все больше и больше и возможностей и, возможностей, и активностей, поэтому. Во-первых, задача перед каждым фестивалем, что же интересного еще предложить, какие нововведения вести, и чтобы эти нововведения были актуальными, возможно, не банальными. Какие э, вещи, которые вот, должны перетекать из фестиваля в фестиваль, то есть помимо концертных мероприятий, фестиваль это еще особая атмосфера. И вот задача сохранить эту атмосферу или наоборот придать ей какой-то окрас каждый раз, да, это большая задача. Касаемо организации, ну вот уже второй раз мы проводим а, фестиваль именно в стенах музыкально-драматического театра, пока на данный момент это лучший концертный зал города. Поэтому мы идем на всяческие, скажем так, ну, можно сказать, даже жертвы, в том числе финансовые, чтобы провести фестиваль именно здесь. И а, пока не намерены сдаваться, ну, потому что это действительно джаз. И вот стены нашего замечательного театра, действительно очень уютные, очень красивые стены. Мне кажется, это очень совпадает все. Ну а легче, труднее. Ну, каждый раз свои нюансы, не без этого, конечно, не без этого. Скажите, пожалуйста, еще такой вопрос. Вот в этом году огромное количество дат фестивалей по Украине. Все как-то проходит, я заметил, на две недели раньше, нежели в прошлом году. В Черниговом то же самое, вы проводили в прошлом году, по-моему, вторая неделя октября, 9 -ое, 8 -ое, 9 -ое число. в этом году на 10 дней раньше. С чем у вас это связано? Ну, Хедлайнеры или во-первых, во-первых, нет-нет-нет. Хедлайнер а, тут подстраивался уже под наши даты. Мы выходили прямо на хедлайнер и действительно договаривались именно на эти даты, которые предложили мы. А здесь сыграли и погодные условия, потому что в прошлом году действительно было очень холодно, а нам очень хотелось застать вот именно вот такие вот дни, которые, слава богу, мы застали. И вот поэтому у нас есть ряд активностей, как вот зеленая сцена, которая сегодня замечательно прошла. Вот такая хорошая жирная финальная точка от черниговского коллектива фанкового джем Bubble B. Это и джаз-парад, который мы запланировали а, завтра, это и тот момент, что мы хотели гостям нашего города показать всю прелесть Чернигова, чтобы они действительно ощутили эту атмосферу вместе с джазом и, возможно, захотели бы вернуться сюда еще раз. Но и не секрет, мы не очень уже хотели смешаться со совсем с выборными делами, то есть предвыборная кампания скатанула, и то, что в октябре она наберет еще более такой ну, активных оборотов, это было понятно. Поэтому мы все-таки решили чуть-чуть раньше -чуть в этом году все сделать. Под третьего фестиваля прям шум в городе. Фестиваль, фестиваль, черниги в Джазопен, черниги в Касаемо продажи билетов, по крайней мере, вот на первый день, я не могу сказать, что продажи превышают прошлогодние. Нет, не превышают. Это, кстати говоря, для нас ну, такой себе звоночек. То есть после проведения фестиваля мы будем думать, почему так. Потому что мы сделали все, в том числе, ну, реально пошли на э, какие-то там дотации жертвы, чтобы сохранить ценовую политику билета прошлого раза. То есть мы не повысили билет, стоимость билета, а зрителей не увеличилось. И тут вот вопрос. Вот, кстати, в прошлом году мы здесь очень долго сидели с Натальей Лебедевой во время пресс-конференции, э, обсуждая тем интересен ли джаз, неинтересен ли джаз, что такое джаз провинции. Понятно, Львов по сути дела, это джазовая столица. Сейчас все так об этом говорят, да? В если есть и минус. Нас не можно его Тоже правильно, тоже правильно. Опять же, У Нас даже на Маклафе не было ушла. То есть, возможно, это такая специфика. Поэтому, вот, Вика, сказать, что какая-то такая реакция, может быть, мы сейчас это увидим в зале. Может быть. Это очень интересный момент, который, которому мы хотим в этом году вот, уделить анализу, по крайней мере, много внимания. Очень интересно, как музыканты это прочувствуют. Возможно, нужно музыкантов спросить, как вообще, какое количество людей сейчас приходит на жезовые концерты. А вообще, купится это мероприятие или нет, по вашему мнению, на сегодня? Какие вопросы у вас, Виктория? Не знаю еще, потому что завтра второй день. Сходя за что? Я сказала, що на на джаз-параді буде багато сюрпризів. Я почула тільки один, -ті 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 що там, якщо прийдуть люди, які яскраво одягнуться, тоді грає оркестр. Чим воно, ну, пройде, він грає чудово джаз, я знаю в Чим цей джаз-парад, планується буде відрізнятися, звичайно, як нас. будь и свято, с оркестром ходят там в парк площадь и так далее, палам на с оркестром. Тим год из аспараты, ты не отдел. Прежде всего сюрприз в том, что во многих, ведь это не секрет, правда, во многие парады, как правило, как это, принудительно добровольно, принудительно добровольно принудительно. Здесь ничего такого нет, придут только те, кто этого захочет. Никакого пафоса не будет. Это, не понимаете, это нельзя парад, вот, может быть, это неудачное слово, кстати, джаз-парад. Это не парад, допустим. Это просто какой-то, я, не знаю, слушай, мне даже очень понравилось, ну, если джаз. Да, прогулка джаз, тусовка, вот, это творческая тусовка да, тех людей, которые захотят прийти. Будут яркие краски, будут шарики, будут флажки джазовые, будут подарки для детей, будут подарки для детей, которые будем идти и приглашать всех присоединиться к нам. То есть это скорее ну, весело, здорово, шуточно и никакого пафоса. Вот чего-чего, от этого мы хотим отдать показать, что можно просто сделать мир веселее радостнее. За, буквально. Прежде всего, сами нам даже там байкеры хотели присоединиться, и велобайкеры. Будем рады абсолютно всем. Вот никакого, ни возрастного, ни там иного какого-то формата, ценза нету. То есть, чем больше неформалов, тем лучше. Точно. Это совершенно верно. Наверное, они не формалы, а свободных людей. Ну, не разных свободных. Да, у меня как бы вопрос непосредственно к музыкантам. Такого плана, что вот было сказано, что как бы... нету аншлагов, допустим, на сегодняшнем концерте. Э, вот у э, вас, наверное, за историю вашей коллективы было очень много концертов, очень много концертов. Так вот интересно услышать, да, какая ваша публика, вот вашего коллектива, именно вот какая публика. А тогда мы уже как бы проанализируем и посмотрим, какая э, публика, допустим, Чудневская, тоже потом, после концерта, вот, до этого концерта, как вы считаете? Ты говоришь, целевая история? Да, да, вот я именно по каждому коллективу. Да. Вот кто приходит на ваши концерты? Ну, э -э, наши размышления и практические собственно, события показали, что наша публика – это э -э, в основном женщины. Э -э, девушки, женщины э -э, от 18 до 65, те, которые любят музыку, те, которые любят негромкую музыку. Вот, если вы не решили слово шоппинг, надо 2П, такое, да, двойное пиано сделать. Люди, которые ищут, да, хотят чего-то большего, и, ну и с этим хотят приятно провести время. Вот. Но по поводу аншлагов я хочу сказать, что мы играли и для девяти человек. Было и такое, да. То есть люди потом потянулись, но мы начинали для друзей и все равно это было хорошо. Мне кажется, что главное внутренний настрой и э, удовольствие от того, что ты делаешь. Если мы будем получать удовольствие, я надеюсь. Кстати, огромное спасибо организаторам, было все очень приятно. Спасибо. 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 Вот, я надеюсь, что мы будем получать удовольствие, значит, публика и вы э, тоже получите удовольствие. Да, а у Ну, тут все несколько сложнее и проще, потому что по поводу первой части вопроса о целевой аудитории, приходят очень разные люди и э, очень разных возрастов. Но если в среднем, то это молодежь украиноязычная, потому что они знают, что это вся программа украиноязычная, они знают, что бережно отнеслись к мелодии, к гармонии в аранжировках. И, э, ну и понимают, что это некий э, современный, я бы даже сказал, взял на себя смелый проклят, то есть вот, с сегодняшнего дня не может чуть-чуть завтрашний, куда мы пытаемся заглянуть. А, ну, не знаю, иностранцев много <свят> обычные конце. А, а по второй части, ну, по большей части нам все равно, сколько людей в зале. Мы ответственны перед собой, перед музыкой. И мы должны играть здорово, мы должны заражать хоть два человека, хоть две тысячи И как бы мы должны хорошо делать свои дела, где все стороны.